Так, смотрите, что продолжение идет. То есть я нашел резиновую трубу, измерил вот это вот расстояние до сюда, вытянул руль, засунул его, нашел пока временный хомутик, его пока не стал закручивать. Потом, получается, руль прижал. Здесь у меня был ход где-то 2 миллиметра. И вот сейчас вот затянул. Как будто бы, ну, нет этого движения больше никаких. Сейчас посмотрим. Здесь, ого, прикиньте, нету, пропало. Вообще круто, круто.